Всем здорово, с вами Пикснайп, и это TeamSpeak с Лодизом, поздоровайся. Всем здорово. Да, это первый TeamSpeak, и то он не по Discord, а по реальной жизни, да. Мы встретились офигенно. Кстати, ссылку оставлю, осуждаю, ссылку оставлю в описании на его канал, потому что он тоже, скорее всего, скоро будет снимать демочки. Так что ссылочка будет в описании, у него только 3 подписчика. Ну, мы поехали, чё. Мид чекну. Угу. Мид идет. Бегу. Я оставил его. Банан, скорее всего, еще есть. Банан вроде слышу. Перестрелял. Я поставлю пачку. А, нет. Это хорош. Да. Я нублю. Ну, потому что я не играл. Сколько я не играл? 2 недели. Ну, да. примерно. Ну да, примерно где-то. Я возьму... Я возьму калашик. Ха-ха-ха. А я возьму дроп и пойду в банан. Если есть какие-то посторонние звуки, не обращайте внимания. Так и живем. С посторонними звуками. Осуждаю, что все это написали. Осуждаю. Хорош. Так, кто у нас? Спас? Дайте. Спас. Это... Блин, я случайно прыгнул. Фу. Хорош. Он думал, я не знаю, как Подбираем со спасом калаш. играть. Мощный, мощный. Он думал, я не знаю, как со спасом играть. Но я его перестрелял. Ага. Так, я сейчас смог КТ дам. Угу. Я так думаю. Я пойду чекну мир. По бырику. Только с пачкой не сдохнет он. Так, запоминайте, кто не знает, смог КТ. Нету. Ну иди Слава тогда. богу. А у меня танта. А у меня Скорпион. А был G-команда. Ух ты ж. Хорош. Перестрелял. Пошли потихонечку. Ладно, чекай. На, вон топ. Хорош. Мощный. Ну. Ну да, пачка уже у меня, господи. Нам. Я просто вижу такое постороннее движение. Такое, на. Вон тапчик. Угу. Так, TeamSpeak. Да, трэш. А, вы спросите, почему у меня не клановая аватарка? Ну, потому что меня просто кикнули оттуда. Сказали, выйди отсюда, разбийник. А, НТ. Блин, меня перестреляли. 49 на минут был. Не попал. Тащи, брат. Я верю в тебя. Ну, я бы так бы не верил бы мне. Хорош. Второй. Ребят, во-первых, игра без напалечников. Во-вторых, это первая катка. Что-то ты разогнался. Как бэха. Не, как Lamborghini. Если она мне теперь это богато блестят эти кружки. Ой, хорош. Все, теперь ты разгоняешься. Давай, бери разгон. Это... Да, вижу. Склад. Ну, такую хаешечку дал, и все, и закончу. Аж мне на него ю. Хорош. Я что-то случайно подпрыгнул. Что-то легко пока что. Слушай, ну я даже не знаю. Не, я на последнем раунде возьму ВП. Кстати, у меня ВП, я все сделаю, как говорил сам Симпу. Да, именно это. Соло размотал этих нубов. Хочу хайлайтик сделать. А они на мид, видимо, вообще не идут. Они не знают, что такое мид. Просто. Им думать рано. Понял. Не, это не вантап. Ну ладно. Что-то я пока... Матом. За машиной. Прострелил. 51.
Да. Перестрелял. Ну вот, как раз таки я сейчас ВП возьму. Если звук не запишется, Я уж этот телефон. я застрелюсь. Не надо. Плохая идея. Очень даже. Иди через банан. Конечно, понимаю, да это... А чё у меня тебя на минимапе нет? Не знаю. Паги стендов. Сука! Чё за хуйня? Ну, ладно. Кайф. Чё за херня? Чё за... Тащу один в два. Не, ты терял, тащу один в два. О боже, как я тут посолился. 5-1, ой, 6-1, 5-1, да, 5-1. 5, Мгм. 5, 5. Угу, 5-1, конечно. Сейчас кайф поймаю. Это первый кайф поймаю. Ну ладно, сейчас на изи вытащим, наверное. Ставьте лайки, ребята, подписывайтесь, но это по стариночке. Как бы. Ну, это да, это как... Это как в Лото 4, в принципе. Да. Типа его логика. Ничего Я не не буду вас просить лайки, я не буду у вас просить подписываться на канал. Но за такой хороший контент можно поставить лайк. Хорош. О, вспомнили Влада А4, теперь можно тащить. Шо? Больной? Лови аптечку. 3, 2, 1. Япон. Ты шо, бессмертный? А где? Ах ты ж хитрожопса. Я тупой. Чё? Охуел. План Б. Блядь. Ты шо, дебил? Вот ты хитрожопый. Все, размотал этих нубов. Смотри, вантап. 1, 2, 3. Да? Я то есть просто пришел посмотреть на тебя, да? Ты просто меня катку тащишь. Да, а чё? Буст, бесплатный буст. Спасибо. Не. Да не, хотя ты от меня, в принципе, не отстаешь. Поэтому да. Что? Понял? 38. Смотри. Куда мы лезем? И второй. Ну, выходи, я ж тебя в покое не оставлю. И... Смотри. Ну что, подписывайтесь на канал. Мы переиграли Голда 2. Спасибо за лайки, спасибо за подписки, которые вы, правда, не делаете. С вами был Пикснайп и Лодис. Всем удачи, всем пока.